Всем привет! А мы сегодня едем первый день в этом году на море. Мы приехали, Данилка одевает жилет. Водичку я не трогала еще. Сейчас Аня с Данилой посмотрит. Как водичка, Аня? Как водичка? Аня сказала холодненькая. Аня с Данилом купаются, а я загораю. Анна нет с Данькой. Вода очень-очень теплая. Ничего страшного. Данилу очень нравится купаться. Сейчас Аня закапывает мне ноги, Данилка сидит вон там в водичке. А, Даня сюда идет. А я загораю. А там вдалеке плавают лодки, бананчики. И Данила радуется. У нас есть бананчик, таблетка и диванчик. Угу. Данила сел и смотрит. Вот такой замок Аня мне сделала. Красивый. Мы сейчас ждем, когда за нами приедут. Аня с Данилом смотрят игрушки. На море вода теплая-теплая, и на улице уже жарко. И мы поедем домой.